Вы, на путь путь, путь, на говорю, ну, вы да, находитесь на частной территории. Вы находитесь сейчас на частной территории. Час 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 час. Вы это упомянули? Я, я думаю, вас, да. вы на частной территории? На частной территории. Мы как А какое именно? Правила рискового робота. Причина того, что на частной территории находитесь. А, полиция, Корсунцы заехала на частную территорию, заехали сами без разрешений, без каких-либо законных оснований, просто заехали, просто заехали, и вот там все в дом. Находятся, находятся на частной территории. Вот сейчас, на данный момент, без каких-либо документов, без каких-либо разрешений. Я говорю, человек, Саша, Саша, авокати, Саша, подожди, Саша, а ну тихо, полиета, Саша, тихо. А чтобы тихо. А нормально как будто пожалуйста. заниматься. Саша, тихо, Представьтесь, пожалуйста. Майор полиции. Документы, пожалуйста. Не трогай, я не трогаю номер. Каким образом? Номер, вы... Вы... Саша, тихо, 02 2 7269 Рыж, Рыжов Антон Валерьевич. Ну... А, нет, не Валерьевич. Валерьевич. Поймали а, меня. Подождите, да, как чего, как вы почему да. вы находитесь на частной территории, на каких основаниях? Да, на каких основаниях частной территории? Часа. Часа, тебе вы находитесь. Будет. Вы заехали в ворота. Видите? Нету, вы заехали в ворота. Саша, помолчи. Помолчи. Я с вами не буду чего вы находитесь я буду на частной территории? Я, нет, я, нет, я нет, это на второй нет, вопрос. Нет, вы люди, вы представители исполнительной власти. имеете полномочия, вы имеете определенные полномочия. Но вы оказались на частной территории без разрешения, без документов. На основании чего вы здесь находитесь? Да, на основании чего. Вам Показать вам, что это частная территория? Представьтесь, да, что у вас там есть? Вы сейчас попали сюда и требуете уже документы, правильно? Я не буду. Вы до нашего пройдите. Оставьте его в покое. Оставьте его в покое. Оставьте его в покое. Мы сейчас не Вы сейчас находитесь на частной территории. Мы сейчас вызовем. Мы сейчас следственную группу, и она будет выяснять, находится он на частной территории или нет. Чего вы не заказались не А я говорю, нет. Назвись это на я бы Нет.

Гас, а б... было в смысле, вы? Но так вы... и что, вы то можете вы в каждый в дом заходить, если ворота редко открыты? Вы, вы, подумали, вы можете находиться ну за всех да. открытых воротах все или что заходить? Это мой дом. Вот, вот я вот. Ворота закрыты. Ворота, вот, видите ворота. Ваша машина находится сейчас на же территории, вы уже выехать не можете. Это значит, что ворота там он там есть. Все Если все калитка все открыта, в вы, в сну, Ванна, например, вы, вы можете вы в нее заходить. Там есть номер. Вы можете заходить в калитку открытую, вы скажите мне, мне, пожалуйста. Вы Хорошо. Вы Хорошо. Вы я вам показываю вы. выйти, да? Вы с тех паспортом. Вы, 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 вы. Вам вы это вы подходит? Вы, вы, вы нарушили сейчас вы. закон. Вы оказываетесь на территории без каких-либо документов. Вы превысили свои полномочия. Вы превысили свои полномочия, реально. Каким? чего вы заехали вообще сюда? Там же записано, да, кто они являются? Да, ну, по крайней мере, э, рж, жов. А ну. че вы придавались человеку на самокате? Он ничего не делал. Он все слушал, ехал как будто спокойно, уже почти он приехал, нет, придолбались, блядь, 30 метров, мне не дали. Что он нарушил, кстати? Ёл палы это к своим друзьям. Почему вы ко мне дружите? <связать> подожди, Саша, подожди. Не, не, что он нарушил? Нарушил что? Давайте считаем, шелома, он, что Причина? Шелома. С какого шалома? Он на самокате. На самокате. А, где написано, он... а где он написано, Вин что он должен быть написано, что шалом? Где написано, что должен быть в шаломе? Он ездил по проезжей частины. Я не ехал. Хорошо, у вас есть видеофиксация, как он ехал? Покажите. Мы вам ничего показывать не будем. В смысле? Ему покажите, он просит причину своей остановки. Покажите ему да, мы не сначала... Нет, я пирожный пирожный. Покажите причину остановки. Подтвердите фиксацию того, что он нарушил. Нет, нет, нет. Какие доказательства а, у вас нет, нет, есть? я не верю. Вот нет, нет, он попросил вас мы сейчас. вам ничего не будем... А, попроси, да, пожалуйста. Не попроси, пожалуйста. Я попроси, пожалуйста, подтверждение Я, подтверждение я, протест... Протест... Доза, я прошу, подтверждение. Я прошу. Ну, это вот видос. Транспортным засобом, можливо, або в наркотичном, да нет, або в алкогольном испытании. Подтверждение того, что он что-то что-либо нарушал. Ну чуть -чуть так вот, питань нема. Покажи вот, не не а документ, что він психічно хворий. А покажите причину того, да, что, да, что, да, что да, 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 не он что-то нарушал. Нет, вы не можете пояснить да, причину да, того, что солнце не светит да, сегодня, да, но, мы, но покажите документально покажем, подтверждение. Шинами, мы все покажем а в суде. Нет, суд... Суд... Отсюда... нет. До, до суда, чтобы дошло, надо, чтобы вы имели какие-то подтверждения. Вы выкликали полицию, Да. Так, не надо. Оставьте его в покое. Вы находитесь на нашей территории. Я буду сейчас проверять, ему съедно 34-й поверхневую переверку. Это не ваша территория. Это наша территория, вы находитесь на частной территории. Пожди, Пожди, и машина ваша на частной Сейчас, сейчас, Юра пошел. Нет! Саша, подожди. Я не могу с ничего сделать. Я не могу лезть. Отдайте его фонарик. Это не его это не я фонарик, ешь, да, я говорю, я... Вы, да, я вы находитесь на частной территории. Вы находитесь сейчас на частной территории. Ваше вы на на вы это упомянули? Я думаю, да. вас, да. Может, ну, что вы на частной территории? Как? На частной мы территории. Мы используем особые, как что, налево, висковое Статью 250 С 150. Какое именно? Правило рискового... вискового роблока. Причина? Причина того, что на частной территории находитесь. Да он сам пойдет, он же сказал, отпустите, не ломайте руки. Хочет пить, и он нас так он не может, вы уже заломал, лом, ломайте его, как человек может сопротивляться. Он пойдет, оставьте его.

Не, вы выяснили, кто он, вы подтвердили личность. Вы со мной пойдете? Mm. На, сейчас, так, так. Ну, блин, стой, как, ну, можете припустить вот эту правую? У меня уже говорю, блядь, я не мешаю. и так та рука уже. Правую, вот он. Палец а. про пролазит, палец? А, палец пролазит. И что там не пролазит? Больно, сука, синяк. Бля. Нормально. Все, выйдет. Ну, а я никуда не денусь, что ж вам надо обязательно на меня ну, это, блять, именно те, зарубщиков, Ну, ну блять, придется батя ему звонить, батя звонит. а, а, где? Где? а батя у него генерал, блять. А где его, блять, надо было, чтобы он... Что где? Телефон.